Всем привет! Сегодня мы поговорим о такой породе, как фрисская лошадь. Но для начала подпишитесь на мой канал и не забудьте поставить лайк. А так, всем приятного просмотра! Страна происхождения – Нидерланды, провинция – Фрисланд. Высота в холке, жеребцы – 1,56 м, 1,62 м. Кобылы 1,52 м, 1,57 м. Вес 600-650. Масть исключительно вороная. Фриз – одна из самых красивых и необычных упряжных лошадей, которую называют черной жемчужиной. Это одна из древнейших холоднокровных пород в мире. В былые времена фризы были универсальными каретными лошадьми для знати. В эпоху автомобильного транспорта высоко ценятся среди любителей экипажной езды за нарядную внешность и красивый ход. История породы. Фризы известны уже более 3000 лет. Есть сведения, что их высоко оценивали древние римляне после вторжения в Англию, а позже стали использовать как военных лошадей. О красоте фризов не раз высказывался Гай Юлий Цезарь. Тацит отмечал, что предки этих лошадей были мелкими, очень коренастыми и некрасивыми. Поэтому современная фрисская порода является результатом грамотной и длительной селекции. Впервые крепкие рыцарские лошади облагораживались восточными скакунами во времена крестовых походов. Позже большое влияние на породу оказывали андалузские и берберийские лошади. В XIX веке в ответ на потребности времени к фризам приливали кровь рысаков. Первая племенная книга породы создана в 1879 году. Чуть позже фризы были официально зарегистрированы как отдельная порода. Особенности нрава. Несмотря на энергичный нрав, фризы уравновешены и послушны. Они отлично подходят для любительской верховой езды, хорошо ладят с человеком. Использование. Изначально массивных и крепких фризов использовали в военных целях под седлом и в упряжи. Позже они получили заслуженное звание лучших каретных лошадей. Сегодня их запрягают в традиционную двуколку на высоких колесах. Фризы участвуют в драйвинге, а также выполняют роль первоклассной верховой лошади для выездки. Сегодня лошади фризской породы становятся украшением всевозможных конных шоу и выставок, высококлассно выполняя элемент высшей школы верховой езды – испанский шаг, пассаж и другие.